Ребят, так что мы видим? Сначала мы по звуку определяем, где пустоты, где паркет оторвался от основания. Затем уже просверливаем сверлом диаметром 2,5-3 мм и уже потом прокачиваем клей для того, чтобы склеить уже поверх паркет с основанием. Пойдемте покажу, как этот клей проступает наружу и заполняет пустоту. Пойдем. Вот, ребят, смотрите, таким образом клей проступает наружу, он расползается, во-первых, под паркетом, под плашкой, заполняя пустоты, которые есть, и уже, когда ему уже некуда расходиться, он выходит наружу. И получается, вот, в виде таких грибочков сверху. После этого мы все это отшлифуем, зашпатлюем, и паркет уже будет лежать плотно, качественный, такой вот полиуретановый клей, прям достаточно жесткий. Кусочек можно оторвать, а вот эти части очень хорошо держатся.